Так, как работает с этой штукой? Значит, ставим ее и обязательно подключаем к розетке. Вот эту вилку всегда она должна быть включена в розетку, потому что она следит за состоянием батареи, заряжает ее, подзаряжает, делает так, чтобы батарея оставалась как можно дольше работоспособной. После этого вот этой кнопкой включаем и вот здесь будет 220 всегда. Когда нет света от батареи, когда есть свет от сети напрямую. И, соответственно, здесь через удлинители подключаем холодильник, подключаем, в принципе, все, что нужно до 1 кВт мощности. То есть фен слабенький тоже можно. Холодильник получается, зарядка ноутбуков, свет весь светодиодный. Вот таким образом. Вот оно стоит, работает, холодильник, оно будет тянуть почти сутки. А может даже и сутки вытянет. Полностью квартиру, если скромно потреблять, естественно, бак, бойлер включать нельзя. Но полностью квартиру у людей тянет 9 часов. Ну, то есть это светодиодный свет. Соответственно, что еще может быть? Зарядка ноутбуков, телефонов, холодильник. Ну, в таком скромном режиме то вся квартира до 9 часов. А холодильник, если только питать, то вообще сутки. Потом, когда дают свет, оно начинает само себя заряжать. Можно сделать так, чтобы вся квартира от него питалась, но тогда нужно звать электрика и делать так, чтобы был переключатель на вводе в квартиру, который будет переключать либо квартира от этой штуки, либо квартира напрямую от сети. Его нужно еще покупать, и это электрик должен монтировать. Тогда будут работать все розетки, но нужно будет не забывать выключать котел. Не, не котел, а бойлер. Потому что бойлер, во-первых, оно выключится сразу же по перегрузке. Во-вторых, если бы ее натянул бойлер, то этой батареи хватит очень на мало. Изгреть воду такими батареями ну, сильно маленькая емкость для нагрева воды. О, тут оно показывает заряд батареи. Ну, на видео мигает, а в жизни нормально показывают. Когда вот эта лампочка мигает красным, синим, значит идет зарядка батареи. Сейчас батарея заряжена, поэтому не мигает. вот таким образом. Когда горит зеленая, значит работает 220 для случая, когда нет сети. Вот. Если выключить, то когда сеть есть, то здесь будет напряжение. Но когда сети не будет, напряжения не будет. Чтобы сеть была всегда, надо включать. Вот таким образом.